с победой, они боролись и выиграли. Мы не попали в свои броски, много свободные бросали и не попали. И свалились, после второй четверти свалились на индивидуальную игру. Не было команды, все как каждый хотел поиграть с мячом. И из-за этого ничего у нас не получилось, как нападение. И из-за этого посыпались в защите. То есть, разладились командные действия? Да, да. Полностью не было сегодня команды только в первую очередь. В начале игры довольно уверенно себя чувствовал. Ну, начало игры мы начали играть как команда, как единое целое, а потом, я уже повторюсь, каждый захотел по поиграть с мячом. Спасибо. Начну, наверное, да, сразу. Я... Если же эмоции, прокомментируйте сегодняшний матч. А... Ну Тяжело будет комментировать, честно говоря, но... Я первое хочу чтобы поздравить команду Кривого Рога с победой. Они боролись от первой до последней секунды. Победа – это их победа, по большому счету. Комментировать остальное я не буду. И скажу так, что счет на табло, есть статистика, поэтому на этом я, наверное, и закончу. Спасибо. Спасибо. Пока свежие эмоции после матча. Дайте комментарий сегодняшней игре. Ну, no. очень трудно сейчас что-то говорить после такого хорошей победы. Хочу поздравить, во-первых, город, команду, руководство с долгожданной победой. И, по-моему, что немаловажно, с хорошей игрой третьей, четвертой, четвертой, с умным качественным баскетболом. Первые две четверти, особенно первые, мы провалили. Опять те же самые старые ошибки, быстрые ненужные броски, ненужные передачи, потери, и сразу нас наказывал Киев. В втором, третьей, четвертой четверти мы успокоились, сделали выводы, мы поняли, что можем выиграть, и для нас эта победа очень важна, если так говорить в плане психологии. Да, показать, что мы можем, что мы сами себе сейчас должны побольше верить, доверять друг другу, Опять продолжать очень трудно работать, очень много работать, и работа рано или поздно даст свои плоды. В третьем матче на посту на тренера. С третьей попытки удалось отдавать победу. Ну, по-моему, глупо было рассчитывать на какие-то громкие успехи первых двух. Потому что, как вы видели, игроки приходят, уходят. В команде нет стабильности. Да, и перед этой игрой, если перед первой игрой я провел две тренировки перед теми двумя играми то сейчас говорить уже было запланированное такое запланированное как обычно профессиональные команды готовятся перед конкретной игрой всеми э, исходящими последствиями да и результат не сдал э, ждать о себе. Он, он был оправдан да в любом случае Киев очень хорошая команда по-моему с очень хорошей комплектацией и, но может быть какой-то момент мы были удачливы. но мне то что меня больше всего радует что у нас мало потерь в второй половине игры только три потери и концовку мы провели умно. Мы не мешали друг другу играть. Это самое главное в баскетболе. Спасибо. честно говоря, эта игра была невероятной. нам она была нужна именно такой, какая она вышла. Мы эту неделю работали очень тяжело. И я думаю, мы заслужили but for all of us, but for all of us, this this game, uh, as, as as good as it feels, it has to Несмотря ни на что, мы все равно должны быть на чеку, потому что впереди еще одна серьезная очень игра. Завтра денек отдохнуть, но тут же за работу.

They put a lot of pressure on your in очень много приходилось защищаться. They play so fast. Так как они очень быстро на площадке приходилось очень тяжело нам. Если на мгновение терял uh, внимание, игрок убегал тут же от тебя. You're dead. И ты в проигрыше.